Лия, ну вот мы работали примерно месяц. Что изменилось за это время? Звук стал более открытым, слова более четкие, стало более легко петь, и я начала получать от этого большое удовольствие. Перестала глотать слова, это еще? <laughs> Весело было. А какие-то, может быть, новости для тебя про звук произошли? Ну, что-то, может быть, новое узнала? Узнала. Почувствовала <laughs> то, что узнала что-то из этого? А, да, и вырабатывается некий навык, который а, со временем а, при... Ну, автоматически я начинаю хорошо петь. Вот. Очень здорово. Ну, мы с тобой отработали один месяц, правильно понимаю? Правильно. Можно сказать, что что-то уже закрепилось, что звук меняется, что ты встаешь на какие-то продуктивные рельсы? Можно или нет? Можно. Спасибо, Лия.